Ребят, всем добрый вечер. Я начинаю готовить Сереже. Вот сервировку приготовила. Просервировала, вернее сказать, стол. Я люблю очень красиво накрывать. Люблю очень красивую посуду. Сегодня у нас будут ленивые голубцы. И я хочу сделать фарш с кабачка с цукини. Как оладушки сделать хочу. И все это со сметанкой. Так, все, ребят. Сняла полотенце. Волос сейчас у меня будет сохнуть. Я феном не пользуюсь. Хотя вот утюжком я себе, конечно, все волосы поиспортила. Так, давайте встретимся сейчас, когда я уже полностью справлюсь с капустой. Владюха мне звонил. Блин, ну вот эта вот краснота, все равно она у меня проходит. А здесь я взяла себе, понавыдавливала. Так, ну что, капусты хватит. Мыть я терку не буду. С Владиком разговаривала сейчас, позвонил Владюшка. Он бывает у меня таким голосом всегда говорит: «Мама, привет». А когда он так говорит, я уже знаю, что ему либо денежка там нужна, либо что-то. И мне так нравится, как он это говорит. Так, капуста. Капуста, кстати, вкусная. Вообще вкусняк. Вообще я хочу сейчас приготовить и пойти Серого встречать. Так, пусть капуста пока здесь лежит. Она должна водичку дать. Лишнюю водичку нужно будет выжать потом, чтобы они у меня водянистые не были, короче. Не были водянистые, не были. Так, сейчас все мы вот здесь вытрем. Блин, капуста вкусная. Надо завтра салатик сделать с капусты. Так, сейчас цукини. Ну, я думаю, одного цукини хватит. Одного хватит цукини, да? Так, сейчас мы его от кожуры освободим. Вы заметили, наверное, я вечером как бы стараюсь гарниры сейчас не делать, чтобы Сережа вот кушал мясо, если с овощами. Потому что, хотя он на 18 килограмм меньше меня. А я все накрашенная перед вами. Думаю, господи, что уже? Уж какая есть, такая есть. Я вся перед вами. Как книга раскрытая, короче говоря. У меня, короче, вельветовые штаны с лета мои любимые. Я их покупала. Вельвет, такие хорошие, классные штаны. Но у меня из-за моей полноты есть проблемное место. Девочки знают, какое место. Вот, я сегодня отнесла в ателье. Захожу в ателье, говорю, девочки, доброе утро. Вы не можете продлить жизнь моим штанам? Они как засмеются, короче. Говорит, слушайте, ну мы запомним эту вашу фразу, попробуем продлить. Я говорю, вы сделайте там мне хотя бы, чтобы они с полгода еще пожили, потому что у меня в планах сейчас одежду вообще не покупать. Вот специально не буду покупать, пока я не скину вес. Вообще ни одной вещи не куплю. Ну вот кроме кроссовок, что кроссовки купила, и все. Вообще сейчас хочу пожарить, но я, наверное, не успею, потому что мне надо будет волос выпрямлять, краситься. Я не накрашенная, никогда не выхожу на улицу. Так, вот это вот в эту посудинку сделаем, да? Так, а лучок мы будем?
Ну, слушайте, ну капуста не водянистая, кстати. Прям очень хорошая капустка. Плотненькая такая, мне прям понравилась. Уже бедная лежит 2 недели, ждет нас тут. Вначале, я думаю, мы кабачки. Так, все. Первая волосня. Блин, скорее бы уже 1000 подписчиков, чтобы прямые трансляции делать. Подписываемся, ребята, подписываемся. Так, я сейчас вот это все помою и будем с фаршем смешивать. Так, не знаю, видно вам, не видно, потому что кухня у меня так расположена, что ракурс очень для вас неудобный, как бы, чтобы для вас было удобно. Так, ну что, вот он фаршик у нас. Я думаю, даже его много. Я сейчас его... Так, соотношение напополам, наверное, сделаю. Половина. Так, вот здесь. У меня там еще рыбка осталась, окунек вот этот вкуснячий. Фарш у нас куриный, ребят. Так, все, хватит. На одну котлетку серому оставим. Так, солим. Вот соль. Я вначале, мне очень сильно нравилась адыгейская соль. Так, как кабачки, помните, я пересолила. Что-то надо сейчас мне с кабачочками, надо как-то поменьше соли. Пусть лучше не солено будет, чем пересоленая, как в тот раз. У меня аж зубы сводило. Так, перчик серый любит. Ох, сейчас чихать буду. Вот это тоже хороший перец, кстати. Душистый такой. Ой, воды хочу. Я так люблю холодную воду. Просто караул. Так. Перемешиваем. У меня еще, я же вчера цукини-то вначале в яйце держала, а потом в муке. У меня яйцо осталось. У меня яйцо осталось. Сейчас мы это яичко сюда и вот сюда. Вот так вот закрываю и в холодильничек. Так, ребят, ну что, а сейчас к чему нам выпендриваться? Мы все делаем руками. Мы же не в столовой сейчас, не в ресторане. Мы готовим для себя, как говорится. Я люблю делать все вот через крупную терочку. Не знаю, почему мне нравится вот именно, когда же драники мне нравятся через крупную терку. Так, вначале нужно будет с цукини пожарить.
Я сейчас вот эту капусту не буду перемешивать пока с фаршем. Потому что первое мы сейчас вот эти лучше приготовим. С цукини. Блин, как их назвать-то? Оладушки, не оладушки, драники, не драники, короче. Так, я люблю, конечно, чистую посуду, но сразу предупреждаю, я, короче, закакашила свою сковороду, и я не могу никак ее почистить. Мало того, я дно еще все испортила вместе с Сережей. Так, ну все, сейчас будем жарить, дорогие мои. Муки еще сейчас немножко сюда насыплю и будем жарить. Так, ну все, ребят, включаем газ. Сковородка, конечно, вид атас у меня. Ну, поругайте меня, если хотите. Я ее испортила конкретно. Так, наливаем масло. Где мука у меня тут? Ой, все это со сметанкой. Это будет просто бомба. Так, ну что, 2 ложечки, наверное, и хватит, я думаю. Да, ребят? Я люблю, когда окно открыто и когда машины туда-сюда, туда-сюда. У меня, знаете, еще бабушка, мамина мама, она жила в Прокопьевске. И у нее дом, барак, стоял рядом с путями, с железнодорожными. И я когда ночью спала, и вот звук вот этих вот железнодорожных, короче, поездов мне так нравился вообще, я засыпала под этот звук. Мне, правда, реально очень нравилось. Также я любила засыпать под звуки стиральной машины. Когда была маленькая, мама стиралась, а еще тогда были вот эти круглые машинки обычные. Она до сих пор, кстати, у мамы живая, она вот только недавно купила машинку-автомат. И вот, короче, так, все. Сейчас чуть-чуть нагреется. И вот она белья, нас же много, она белья вот так много-много лежит грязного возле машинки. И я садилась на это белье и засыпала под звуки машинки вот этой. Вот, наверное, это ненормальное что-то. Мне нравится, когда тикают часы. А вот мы с Сережей разговаривали, он говорит, мне наоборот, я не засну под такие звуки. Я не вижу газ. Так, водичку чуть-чуть. Можно жарить. Ой, блин, я так боюсь, что они у меня прилипнут. Потому что я испортила сковороду-то. Я думаю, что все будет хорошо. Обожаю вот эти всякие оладьи с овощами, мясо с овощами, с любыми. Можно сюда и помидорку тоже положить также. И зелени побольше. Ну, у меня там только укропчик. Я почему-то думала, что у меня петрушка. Вот петрушка, укроп, лук у нас махом все уходит. Я все это очень быстро съедаю, короче говоря. Как шкварчит классно. Но сковорода, конечно, шедевральная очень. Как будто ей лет 100 уже в обед. Ладно, не ругайте меня.
Короче, я начала ее чистить, и все, я все дно поиспортила. И химию Сережа меня постоянно ругает, что я химией этой пользуюсь. Он вообще против химии, короче говоря. Ладно, как есть, так и есть. У меня еще мода вот это оправдываться. Ой, как я довольна. Я все переживала, что они будут прилипать. Вы посмотрите, какие они красивые получаются. Я 2 ложечки положила. Вот что значит, когда хорошее настроение и блюдо получается шикарное. Вот вчера у меня было прекрасное настроение. Рыба прям пожарилась, вообще просто замечательно. И вот сегодня кабачочки, то, ох, какая корочка-то шикарненькая. Так. Единственное, чем я не люблю жарить, тем, что пол потом весь в жиру. А мне начинает быть нравиться домохозяйкой. Детей не хватает, бегающих по квартире. Уже внуков будем ждать. Вот, уже капельки есть у меня. Ой. Так, ну что, ребят, вот я нажарила кабачковые оладушки. Смотрите, какие смачные, с куриным фаршем. Ой, горячие какие. А как шикарно смотрятся. Обалдеть. Ну, посмотрите. Ну, не красота ли это? Это просто бомба. Так, ну что, сейчас мы будем делать ленивые голубцы. Сейчас, значит, мы их, ребят, обжарим. Обжарим. А затем будем выпекать в печке. Я печку уже включила на 200 градусов. У меня она только понимает 200 градусов. На 180 она вообще не хочет у меня не выпекать, ничего не хочет, короче говоря. Так, ну что, формируем в форме котлеток. Вот ленивые голубцы наши. Обжариваем все это с 2 сторон. И потом выкладываем нашу емкость. Так, для запекания. Это можно уже убрать. Так, где у меня полотенце? Постоянно у меня где-то полотенце. У меня здесь еще сыр остался, ребят. Вот когда будем выпекать, как раз чуть-чуть сырка на ленивые голубцы. Вообще ленивые голубцы я буду запекать в сметанном соусе. Вот в этой вот посудинке. У меня фольга закончилась, чтобы закрыть наши оладушки-то. Хватит вот этого? О, хватит. Так. Ребят, ну сегодня я сковородой своей довольна. Она меня не подводит. В принципе, с рыбой она меня вчера не подводила. Так, что там с печкой?
Ой, она уже горяченькая там. У меня получится штук 8 их. Сережа, просто у меня что вот голубцы, котлеты, ленивые голубцы. Он любит, чтобы обязательно все это было в жидком соусе. Вот так в сухую он не любит кушать. Оладьи, чтобы обязательно со сметанкой были. Я не такая привереда, конечно. Он у нас гурман. Корочка какая красивая, да, поджаристая. Ну, сковородка пипец полный, конечно. Ребят, ну я новую сковороду уже покупать не буду. Волос у меня так долго сохнет. Так, ну что, сейчас все мы обжариваем, да, вот это складываем вот сюда, значит, и затем готовим сметанный соус, заливаем все в соусе. Я вам сейчас покажу, как я буду готовить соус. Сейчас все зажариваем, короче. Ребят, пока дожаривается, я сейчас приготовлю соус сметанный. Сметанку домик в деревне. Вообще я люблю простоквашино сметанку. Но там не было ее сегодня. Так. 2 ложечки хватит. Остальное все на оладушки кабачковые. Так, сейчас мы все это смешиваем с водичкой. Солить я не буду. Я бы еще, конечно, добавила чуть-чуть бы сюда муки, но мука загустеет только лишь при жарке. Ну, в смысле, на сковороде. Ну, ничего страшного. И добавляю сюда сыр сразу, прям вот в этот соус. Оставшийся сырочек. И все это перемешиваю. Ребят, я его не солю. Если вы хотите, кстати, можно поперчить. Сережа у меня все равно все это перчит потом и солит. Я говорю, после вот этих кабачков, которые я приготовила, фаршированные, я теперь боюсь вообще солить. Так, ну все, соус наш готов. Это, по-моему, даже я его много сделала на эту посудинку. Сейчас дожарим и будем это все заливать. И в печку. Ой, ребят, ну посмотрите, как это уже красиво, а. Полюбуйтесь, это просто объедение вообще, а не голубцы. Просто шедевральное блюдо. Так, ну что, все. Теперь мы все это заливаем в соусе, который вот я сделала с сыром. И все, ребят, все это в печку. Ребят, ну что, все у нас готово. Сейчас из печки я выну ленивые голубцы. Опять куда-то я полотенце дела. Ох, какие они красивые. Ну, смотрите, некрасиво? Некрасиво ли? Девочки, мальчики. Вот сейчас я вот эту всю красотень, смотрите, оно еще все шкварчит. Ох, объедон, да? О. Сейчас мы все это, знаете, что сделаем? Вот так вот укропчиком.
укропчиком всю вот эту красоту. Прям побольше. Ну вот, ребят, наши ленивые голубцы готовы. И сейчас, смотрите, я покажу вам. Я думаю, укропчика хватит. Ой, а горячая-то какая. Так, печку надо выключить. И я в печку сейчас поставлю все это назад, чтобы Сережа пришел, чтобы оно все было горяченько. И вот наши оладушки, ребят. Ну, смотрите, а. Давайте я вам прям близко покажу. Еще при моей диете. Вы посмотрите, какая красота. Ну все, ребят, ждем вас на мукбанге. Ох. Ждем вас на... Голос аж пропал от такой красоты. Ждем вас на мукбанге. Заходите.